Здравствуйте, дорогие друзья. Это стихотворение называется «Шелест». Зашелестели листья в тишине, моей душе уютно сразу стало. Любимая моя пришла ко мне, и одиночество навек пропало. Мы говорили долго ни о чем, окружены мы были тишиною. Любые беды были нипочем, была моя любимая со мною. Хотел я, чтобы тот волшебный миг не прерывался до скончания века. Вздохнуть я не успел, уже старик, и молодость ушла бесследно в реку. Спасибо!